Мои любимые матрешечки, большой вам привет! Добро пожаловать на вторую часть моих покупочек. Итак, приступим. Я купила 2 ремня из магазина Taylor. Они мне показались очень необычными и, по-моему, именно моего стиля. Вот такой ремень бежевого цвета с такими кристалликами. Такой же желтый, неоново-желтый, тоже с такими кристалликами. Как я люблю их носить. Как я люблю носить такие тоненькие ремни. Я люблю одеть кардиган. Так именно, кстати, носит Мишель Обама, жена президента Америки. Кстати, на кардигане тоже вот такие кристаллики, пуговки. Застегнуть примерно где-то в середине. Сейчас я попробую вам продемонстрировать. И где-то посередине мы берем наш тоненький ремешочек, и вот так вот мы его носим. Именно посреди талии. Также из этого магазина Taylor я приобрела такое скромненькое колечко, такое деликатное, маленькое. Вот такое. По-моему, классно с ним пить чай, вот так, по-королевски. Такой перстень, можно сказать. Далее в магазине Sephora, это, наверное, аналогичный магазин к вашему Летуалю или еще какой-то Ривгош, я не знаю, если я ошибаюсь. Там тоже были скидки, по-моему, с зимних времен вот такой скраб от Philosophy. Я обожаю эту компанию для тела. У них самые-самые классные, пенящиеся разные средства для ванны, для волос, крема для тела, для губ. Обожаю всю вот эту именно марку, всю эту марку. Если у вас есть возможность ее больше как-то посмотреть в разных магазинах, очень рекомендую. Вот так вот она называется, Philosophy. Я читала о нем очень хорошие отзывы, то, что он не сильно жирный. Как вы знаете, обычно скрабы с солью очень пропитаны таким маслом, и с ним, можно сказать, опасно принимать душ, потому что я всегда по этому маслу когда-то ложу и чуть ли не падаю. А он именно такой суховатый скраб. Сейчас я вам покажу, он действительно не масляный. Пахнет он не столько вкусно, сколько вот если вы ходите в какой-то спа или в какой-то гостиницу на какие-то средства, на какие-то процедуры. Запах такой прямо, действительно какая-то приятная процедура, можно расслабиться. Очень хочу я им пользоваться, тем более после автозагара скатывать старую кожу, которая уже... Эй! Которая уже шелушится после именно красителя, который есть автозагар. Далее в Sephora была вот такая штука, такие блески для губ, тоже со скидкой 75% дискаунт. Я решила попробовать, отзывы классные были. Мои собаки выступают, смешат меня, как всегда. Секундочку. Ты моя хулиганка? Только что она залезла под шкаф. И, наверное, один из нас, кто-то уронил туда орешек, он закатился под шкаф, и она только что его лапкой выцарапала и съела, да? Такое милое личико, но она проказница, это уф. Кстати, орешки для собак не полезны. Но что можно сделать, она только что его царапнула.
Короче, вернемся к таким блескам. Вот такая палетка. Они, можно сказать, прозрачные. Они чуть-чуть клейкие. Сейчас я вам покажу. Как вы видите, они полупрозрачные, но покрытие такое, оно, можно сказать, плотное. Как бы стоила эта вся штука $3. Думала, ладно, попробую, посмотрим, что будет. Далее у нас есть такой магазин, называется Talbots. Это чисто американский магазин. Ой! Talbots — это в основном магазин, который продает вещи для женщин, которые работают в каком-то офисе. У них строгие юбки, какие-то интересные кардиганы, разные брюки, профессиональные плана туфли, сумки. Я люблю такой магазин, потому что я рабочая девушка, и часто там можно найти более девичий вариант, чем женский. Видела такой веселенький кардиганчик, сейчас у них тоже сумасшедшие скидки. Я очень часто там покупаю все вот на 2 сезона, летом и зимой, и ношу целый год. Обожаю этот магазин с этими ценами после скидок. Мне кажется, его можно одеть с золотым ремнем, с какой-то белой строгой юбочкой и с какой-то блузочкой под низ. Будет очень стильненько, красивенько. Под кардиган я купила такую интересную штучку. Мне понравился ее дизайн. Смотрится это на теле намного красивее, чем так. И поверх него, по-моему, можно одеть любой яркий цвет и пойти в люди. Это такая вязаная вещь цветом и своей глянцевостью. Мне она очень понравилась. Я люблю вот такой вот шиммерный эффект. Вот такой кардиган, по-моему, под джинсы. Мне он очень понравился, вязаный вариант. Почему я его купила? Потому что, во-первых, он мне очень понравился. Во-вторых, цена была потрясающая. Стоил он почти $100. Я его купила за 19. И вот посмотрите именно на этот эффект. Именно мой вариант. Вроде бы он обычно такой синий кардиган, но в нем такая изюминка глянцевой ткани. Не знаю, если это можно увидеть на видео или нет. Забыла вам показать ремень из магазина H&M. Вот такая цепь, как я люблю. И кусочек кожи или кожезаменитель. Наверное, кожезаменитель. Я очень люблю носить вьетнамки, шлепки все лето и не только. И у меня многие уже испортились из-за дождя, и многие испортились, порвались. Вот эти от Tory Burch, которые я очень любила носить, как вы видите, они уже порвались и стерлись. Такое уже, по-моему, стыдно носить. Короче, я их выбрасываю. А вот эти, по-моему, именно как раз они не испачкаются. В них такие миленькие кристаллики, и они очень-очень мягкие. Эта фирма просто делает потрясающие вьетнамки, называется Yellow Box. Коробку я уже выкинула. Yellow Box, желтая коробка. Дальше из магазина Talbots я купила такой ремень. Как вы видите, что-то я по Дальше в магазине Talbots я купила ремень. Как вы видите, я помешалась на ремнях. Вот такой вот он. Тоже комбинация кожи и материала. Такой цвет, по-моему, чисто под джинсы или под белые джинсы. Мне очень понравился. Такой голубенький браслетик.
такой кардиганчик, который просто, по-моему, изумительный. Во-первых, мне нравится его яркий цвет. А во-вторых, посмотрите на эту работу. Детальная работа просто меня потрясла. По-моему, выглядит он тоже неплохо. В магазине Loft я приобрела новые украшения. Это, к сожалению, сливается с моей майкой, но выглядит оно с белой строгой рубашкой, очень-очень интересно. Следующая вещь, такая игривая, веселенькая. Так она выглядит. И последнее — это браслет. Он такой на магните. С камушками. И тоже, по-моему, под часы. Тоже, по-моему, как раз. Ко дню моего варенья я решила приобрести платье. Платье, я не знаю, если всем понравится или нет. Оно очень длинное, мне надо его будет подкорачивать, и немало. Но оно очень необычное, и мне показалось, что скоро мы собираемся в Мексику, я буду более загорелой, и именно этот цвет под загар будет очень кстати. Платье, мне кажется, я представляю какую-то принцессу в ней. У нее очень волшебные рукава, которые свисают чуть-чуть сзади. И оно очень облегает бюст. Сейчас я покажу. Ой. Очень облегает бюст. И тоже работа меня просто восхитила. По-моему, сумасшедший вариант. Как я сказала, платье очень длинное. Сейчас я вам покажу, насколько. Поэтому надо его будет чуть-чуть отрубить. И я надеюсь, что мой мастер мне в этом поможет. Конечно же, самое приятное в этом платье, помимо его красоты, это цена. Как вы видите, стоило оно 239, потом его уценили за 143, потом его уценили еще за 50% меньше. Короче, я его купила, по-моему, за 50 или за 40 с чем-то долларов. Это очень приятно. Остальные деньги я потрачу на подкорачивание, но цена, по-моему, просто потрясающая для такого платья. Следующее платье я тоже купила в таком же магазине. Магазин называется Lord & Taylor, для тех, кого интересует. Оно белое, оно в кружевах. Тоже я обожаю вот такие платья. Смотрится на теле оно намного тоже красивее, потому что оно облегает. И тоже это платье вышло, по-моему, в 30 с чем-то долларов. Просто восторг. По-моему, можно здесь одеть такой неоново-желтый акцент в виде ожерелья, или можно какой-то пришпандорить цветок, или одеть какие-то яркие туфли, а можно и яркие акценты, яркие туфли, и платье сразу полностью преобразится. Еще нашла пакет из H&M. Тоже новый сезон. Сейчас я вам покажу такой свитер. Мне напоминает он чебурашку. Это, наверное, должен быть Микки Маус, но по своей форме ушей мне честно очень напоминает чебурашку. Вот такой вот Микки Маус в стиле ретро.
Этот свитер огромнейший, он длинный. И мне кажется, что под лосины его как раз. Мне также еще понравились его рукава, тоже необычные. Под лосины и с кроссовками, по-моему, классный вариант. Он всем матрешкам машет привет. Далее такая блузка. Она чуть-чуть расклешается на талии. Тоже, по-моему, необычный материал. Он полупрозрачный, он легкий и сверкает. Очень люблю такие интересные вещи. И вот такой ремень в стиле Валентина, где вы видите вот такие вот шипы. Классный ремешочек. Другого магазина Strawberry я купила вот такую штуку для волос. Вот так она выглядит. В стиле Рамбо. Или, конечно же, можно такой более классический стиль. Начесать здесь волосы, чтобы все так дыбом стояло. В стиле панк, в стиле рокера. Из этого же магазина Strawberry я купила вот такую штучку в стиле Александр Маккуин. Это, конечно, не настоящий Александр Маккуин, но мне все равно. Она под шелк, тоже полупрозрачная, вот такая вот в скелетиках, этой пуговки. Она длиннее чуть-чуть сзади, как сейчас и модно. Классная штука. Вы знаете мою любовь к пастельным цветам летом. Осенью я превращаюсь в более такие темные цвета, насыщенные. Я очень люблю разные шипы, разные. Сейчас вы увидите мое новое приобретение обуви. И я люблю скелеты, я люблю такое более магические, какие-то страшные вещи, мистериозные. Я увидела вот такие черные лаковые ботиночки с такими шипами. Их, по-моему, можно носить с лосинами, с джинсами, можно даже джинсы подвернуть точнее, и одеть тоже какую-то черную или золотую маечку, и лук завершен. Точно такие, которые я вам показала, только больше они еще расфуфырены в золоте. Вот такой вот у них вид на Мадрид. Это все сделано в стиле Miu Miu. Я недавно была в Сакс на 5-й авеню, и там все туфли в фирме Miu Miu. Если вы знакомы, то вы знаете, что они обсыпывают обувь блестками, и также у них шипы, разные какие-то бриллиантики, только обувь у них стоит 500, 800 и выше долларов за такие кроссовки. Эти кроссовки я купила за $39, точнее $40. По-моему, цена потрясающая. Они не очень отличаются ничем от настоящих Miu Miu. Мне, честно говоря, все равно на один сезон в них пройти по дождю, в них куда-то сбегать. Ничего такого, как бы, я не понимаю смысла платить очень-очень много. Да, у меня есть какие-то дорогие кроссовки, но они обычно в более классическом стиле, чем вот такой трендовый вариант. Следующие туфли из магазина Steve Madden. Это, по-моему, тоже американская фирма. Для жителей Америки очень рекомендую, если у вас такой же стиль, как у меня. Хотя, скорее всего, нет. В основном я одна такая, люблю какие-то сумасшедшие вещи. Я увидела вот такие вот сумасшедшие туфли.
вечером. Просто они очень-очень переливаются. Посмотрите, каблук классный, в них можно бегать по городу. Такой очень стильный вариант. Он безумной красоты, я в них влюбилась, купила сразу же. Последняя пара обуви от очень известный уже у нас дизайнер Сэм Эдлман. Его действительно носят все звезды, продает свою обувь по очень приемлемым ценам. Туфли могут стоить от 100 до 500 долларов, ничего там супер-пупер каких-то сумасшедших цен у него нет. Но именно стиль его туфель действительно такой, он очень отличается, и мне очень нравится его стиль. Посмотрите на эту упаковочку, она просто меня тронула. По-моему, произведение искусства. Такая вот милая леди с такой кофточкой, на которой кошечки. Очень-очень приятная коробочка, очень качественно сделана. Вот такие сапожки. Я очень люблю золотой каблук, я очень люблю такое плетение, или я даже не знаю, как это называется. Не плетение, а что? Вот это в стиле, наверное, Шанель, но не Шанель. Очень удобные. Последнее приобретение, да, представьте, последнее. Я была в магазине Joe Fresh. У нас довольно-таки новый магазин. Я купила вот такую блузочку. Ее надо, конечно, погладить. Цвет потрясающий. Она полупрозрачная, цвет, по-моему, освежает. И тут такой кармашек, все очень миленько, классненько. И последняя кофточка. Это чисто такой вариант на осень. Сейчас я вам покажу. Такие богатые, насыщенные цвета осенние. Бордовый с рыжим. По-моему, мне очень всегда нравится это сочетание, бордовый с рыжим. Надеюсь, вам было интересно. Я очень люблю смотреть видео о покупочках. Подписывайтесь на мой канал, оставляйте мне сообщения, что вам понравилось, что не очень. Спасибо огромное за просмотр. Целую, всех люблю. Пока-пока.